27 лет прошло с окончания войны, но мы, потомки победителей, должны пронести это величие через века. Уже традиционно, собираясь здесь, вокруг костра, мы вспоминаем наших дедов и прадедов. Возле таких костров часто сидели наши воины в перерывах между боями. Кто-то вспоминал родной дом, кто-то писал письмо. Сегодня в городах и селах нашей страны прославляют ветеранов, участников Трудового фронта, узников концлагерей, детей войны. Как разглядеть за днями след нечеткий? Хочу приблизить к сердцу этот след. На батарее были сплошь девчонки, а старшей было 18 лет. Лихая челка над прищурой хитрой, бравурное презрение к войне. В то утро танки вышли прямо к Химкам, те самые, с крестами на броне. И старшая, действительно старея, как от кошмара заслонясь рукой, скомандовала тонко: «Батарея! Ой, мамочка! Ой, родная!» Огонь и залп. И тут они заголосили, девчонки запричитывали всласть, как будто бы вся бабья боль России в девчонках этих вдруг отозвалась. Поднимались снова, впервые защищая наяву и честь свою в буквальном смысле слова, и родину, и маму, и Москву. Герои, висшие в войне, идущие незримо рядом с нами. Война проникла в каждую семью, за мир отдали жизнь отцы и деды. Земным поклоном к вечному огню несутся наследники победы. Знать подвиг предков наш священный долг. Пусть память будет вечной хранимой. Бедный день идет бессмертный полк, никем никогда не победимый. Первым делом самолеты, а девушки потом. Снежный образ мечта приголубишь, хочешь сердце навеки отдать. Нынче встретишь, увидишь, полюбишь, а на завтра приказ улетать. Подмосковные вечера, если знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Ребят поздравляю, может быть, с первой такой удачной победой в их жизни. Общественная палата уже 8-й раз проводит и творческий конкурс «Эхо войны», и как результат этот костер победы. И чтобы вот это все состоялось, я хочу поблагодарить от Общественной палаты администрацию городского округа Шатура. Вокруг него толпой стоял народ, и молодежь, и старики седые. Жарко говорил экскурсовод про годы боевые, фронтовые. Вдруг от толпы старушка отошла,
сквозь слезы тихо причитала. Вот и к тебе, сыночек, я пришла. Шептала мать, я только от Сережи. Вы вместе там, а я вот здесь одна. И вновь глаза ее застлали слезы. Рыдала мать, припав к земле сырой, и как живым она с ним говорила. Бродила мать, велик он шар земной, как у нее хватает только силы. А завтра я, сыночек, еду в Брест. Схожу, как Ваня, все во сне мне снится. То за грибами с ним уходим в лес, то будто бы собрался он жениться. Он, как и ты, не смог домой прийти, а все писал: до скорой встречи, мама. Но не сошлись, сынки, наши пути. Знать, не повидаться с вами. Счастливый май, любимый край, своих солдат встречать скорее. От ран, обид земля дрожит теплом души, ее согреет, что юга мила, что первая расцвела, и праздник Господи домой вернулся. Юга мила, что первая расцвела, и праздник. Я бледнею, я краснею, захотелось вдруг сказать: станем над рекой зорьки летние встречать. Раскудрявый, лен зеленый слезой, я влюбленный и смущенный пред тобой. Лен зеленый, да лен кудрявый, да раскудрявый, зеленый, да лен кудрявый, да раскудрявый весной. Ждет тебя дорога в партизаном лес густой. Раскудрявый, лен зеленый, да лен кудрявый, да раскудрявый весной. Лен зеленый, да лен кудрявый, да раскудрявый весной. Всегда с тобой, Россия, вместе навсегда, Россия. Ты великая Россия, мы дети твои. Ты шел, удалый молодец, светлом гулял, удалый молодец, он песни бравые играл. И хмель никак его не брал. Солдат на Бога из дома уходил, и у калитки рябину походил. За дубовой дверью судьи, внутри сельчане приговора ждут. Старик прикрыл полой шубейкой внука, погладил по вихрастой голове. А сердце жало боль, такая мука, лишиться двух кормильцев сыновей. Погибли в первый день войны под Брестом. Старуха-мать ушла за ними вслед. На фронт медсестры подалась невестка. Вестей не шлет, жива она или нет. Пообещал старик сберечь сыночка. А что теперь? Согнали фрицы всех сельчан в амбар, подняв с постели ночью. Здесь липкий страх, а там за дверью смех. Неужто расстреляют? Как же дети? Их 30 человек. Все мала, Матвейка мой, я за него в ответе. Зачем его невестка привезла? Остался бы в Саратове. Быть может, все было бы иначе. Что теперь? Совсем немного он на свете пожил. Нет, не расстреляют. Не ведь же не зверь. Запахло керосином. Подозрение ошпарило сознание старика. Неужто же живем?
Еще мгновение, и жалость в гневе крепкая рука. Детей. Я хочу поблагодарить первых. Мне больше всего нравится, что в это сложное, в это непростое время мы с вами здесь. Дорогие, пока вы здесь, вам спасибо от всех нас, мам!